Здравствуйте! Всем приветик, кто зашел ко мне на канал. Сейчас у нас такие вот погоды, прохладные, сырые погоды, и многие люди заболевают. Или вирусняк подхватывают, или там ноги простудили, все, и уже заболели. Так вот, посмотрите, вот у меня цветок. Этот цветок называется тимьян ползучий или богородская трава. Этот цветок очень-очень полезный. Если у вас кашель, такой, знаете, не откашливающийся кашель, вот эта травка вам очень хорошо поможет. Это я вам показала тимьян ползучий, то есть богородскую траву, которая росла у меня на огороде. Эта травка продается на рынках везде. Я не знаю, как в аптеках, но на рынке всегда продается такая трава. Вот смотрите, я ее засушила. Вот у меня засушена эта травка, очень полезная. Мне что понадобится? Чтобы быстро прошел кашель, то есть чтобы вы стали откашливаться, то есть чтобы мокрота выходила из организма, из легких. Вот. Смотрите, у меня эта травка. Затем мне понадобится вода и мед. Можно мед и не применять, но с медом будет более эффективно. Вы берете эту траву. Вот она у меня, видите? Я беру столовую ложку травы. Затем беру стакан воды и кипячу. Закипело и минут 5 прокипит, все, вы берете и выключаете огонь. Затем вы процеживаете, а можете пока и не процеживать, можете просто у вас там будет в кастрюльке, в которой вы будете отваривать эту траву, пусть она у вас стоит. Я, например, вот пью такую траву и очень эффективно помогает при кашле. Я пью каждые полчаса, вот у меня, смотрите, рюмочка, первак-наливак, вот. Я эту рюмочку вот так где-то сейчас я налью, где-то там, один глоточек, и каждые полчаса я пью. И запиваю я медом, то есть беру чуть-чуть меда, и эту травку я запиваю медом. Смотрите, я подогрела травку, вот она какого красивого цвета у меня, посмотрите, видите? Сейчас я ее выпью, потому что я тоже сейчас простудилась. И решила всем людям посоветовать, это очень хорошее средство, даже лечит пневмонию. Вот у меня мама как-то заболела пневмонией, вот, там ей лечили, там и уколами, и всем там, чем лечат, короче. А я потом вычитала, что именно эта трава, тимьян, помогает, чтобы легче было организму, чтобы вышла мокрота хорошо. И вот я ей варила все время, в больницу носила эту траву, и она каждые полчаса пила, и очень быстро у нее мокрота отходила, ей становилось легче дышать. Вот. И я точно так же воспользуюсь этим средством. То есть я беру сейчас, вот выпиваю этот отвар, и запиваю, то есть заедаю, беру ложечку там чайную и беру и кушаю после этой травки. Или же можно взять этот мед и растворить в самой травке. Травка, она горьковатая, но очень-очень полезная. Так что, дорогие мои, у кого затяжной кашель, вы избавитесь от затяжного кашля. Вот. Но обязательно, конечно, с медом, потому что будет лучший эффект. Вот что хотела, то я вам рассказала. Так что у кого нет такой травы, на рынке везде полно. Те люди, которые продают траву, у них всегда есть чабрец, потому что он растет во всех лесах. Полно, он растет прямо на полянах. И те, которые занимаются, они обязательно сушат эту травку. Все, дорогие мои, будьте все здоровы, воспользуйтесь моим советиком. И вы сразу же вылечитесь и будете здоровы, как я. Все, до свидания. Будьте все здоровы. Пока.